Привет! Это Женя Тимонова и «Все как у зверей» – программа о том, в кого люди такие. И мы добрались до Индии, до деревни Хампи, что стоит на развалинах древней Ваджраянской империи, к самому великому храму Вирупакшны, чтобы здесь, среди этих священных для каждого индуиста камней, наконец-то поговорить с вами о сексе. И не просто о сексе, а о сексе как способе решения жизненных проблем. И если вы думаете, что как-то решать жизненные проблемы с помощью секса это фу, то вы просто ничего в этом не понимаете. Секс именно для того и создан. А вы что думали, для размножения? Размножению секс только мешает. Быстрее всех плодятся именно бесполые организмы, и только потому, что они не тратят время ни на какой секс, а просто делятся и делятся. Или, может быть, вы думаете, что секс это для удовольствия? Нет, все ровно наоборот. Это удовольствие для секса. Эволюция прикрутила к нему радость уже позже, чтобы как-то подсластить нам эту пилюлю, и мы ни в коем случае не перестали бы, несмотря на все его сложности, им заниматься и решать с его помощью свои проблемы. Вернее, самую главную проблему эволюции – как приспособиться к меняющейся среде. Ну и важно, мы говорим не о какой-нибудь банальной порнографии, а о настоящем, взрослом, эукариотическом сексе, обмене генетическим материалом с помощью половых клеток гамет и создания уникальной новой генетической комбинации. Да, когда биолог предлагает вам поговорить о сексе, вы имеете в виду, это может оказаться самый скучный разговор в вашей жизни. Но без него, к сожалению, вы так и будете продолжать думать, что секс это для размножения и удовольствия. Ну а, собственно, что всем так дались эти новые генетические комбинации? Чем старые-то плохи? Вот все проверено, обкатано, работает. Не лучше ли взять какой-нибудь хороший образец и наштамповать с него армию клонов? Как бы она мне сейчас пригодилась. Знаете, иногда действительно лучше. Например, когда вам нужно быстро захватить некую территорию. Вот в этом случае бесполые организмы просто идеальны. Потому что пока все остальные трахаются своим сексом, они пым-пым-пым-пым-пым, все, уже захвачены. Но что происходит дальше? Главная проблема клонов в том, что они одинаковые. И поэтому что убивает одного, убивает их всех. И для этого даже не надо никаких лазерных мечей, достаточно просто одной меткой заразы или какого-нибудь неудачного изменения условий. Да даже внутренней конкуренции за одну и ту же пищу, которой запасы на ограниченной территории не бесконечны. И все. Тут бы, конечно, колонизаторам измениться и подстроиться бы под новую кухню, под новые реалии, но для того, чтобы быстро измениться, нужно заниматься сексом, а секса у них нет. И поэтому они точно так же начинают быстро сокращать свою численность и вымирать. И тут на их место медленно спускаются с холма те, у кого секс есть. Да, бесполое размножение неплохой вариант, но только в том случае, если вы живете в идеальных условиях. Вам ничего не угрожает, и у вас все есть. Вот поэтому в раю секса не было. Ну, скажите мне честно, когда последний раз вы жили в раю? И хотя секс это, конечно же, лотерея с очень дорогими билетами и совершенно непонятными призами, все передовое биологическое сообщество сложнее инфузорий продолжает в нее играть. А те, кто от нее отказался, прозябают где-то на задворках эволюции. И вот почему. Во-первых, секс снимает родовое проклятие. Дорого, но эффективно. Что это такое? В генах постоянно происходят мутации. Больше всего нейтральные, реже вредные и самые редкие полезные. И правила игры в эволюции очень простые. Нужно копить у себя в геноме полезные мутации, избавляться от вредных, а из нейтральных стараться составить какие-то выгодные комбинации. Так вот, если у бесполого организма, например, кто у нас тут? Кишечная палочка. У нее произойдет какая-то вредная мутация. Что кишечная палочка сможет с ней сделать? Ничего. Она может ее только копировать и передавать дальше. Отныне это ее родовое проклятие, которое она передаст всем своим потомкам, теперь уже, впрочем, немногочисленным. Потому что раз уж геном не подлежит починке, то он просто выбраковывается и вытесняется более успешными конкурентами. Ну или например, способный к сексу организм, что у нас тут, обезьяны и лангуры. Вот, например, у самки лангура случается мутация. Она рождается без хвоста. А вы видели, как прыгают лангуры? Им нужно держать баланс. И поэтому родиться без хвоста – это очень вредная мутация. И чего самка лангура в этом случае делает? Она делит свои хромосомы на две кучки. Господи, как вы это едите? Уже острое, как не знаю что. Раскладывает свои хромосомы на две кучки, делит их по разным яйцеклеткам и находит себе такого бравого парня с хвостом и без предрассудков. И даже если у них будет оплодотворена мутантная яйцеклетка, то этот бракованный мутантный ген
будет прикрыт здоровым геном отца. И детеныш у них все равно родится с хвостом, вот такой вот, как вот этот парень. Ай, все. Я тебе просто показать, ты меня как пример. Думаешь, бесплатно тут все вот это ешь безобразие? Таким образом, организмы, способные к сексу, могут либо вообще убирать из генома своего вредные мутации, либо хотя бы превращать их из родового проклятия в такой вот фамильный рецессивный скелет в шкафу, который, может быть, даже оттуда никогда и не вывалится, если, конечно, не заниматься сексом с близкими родственниками. Вы же не будете этого делать? Только с дальними. Нет, с такими дальними тоже не надо. Чесаться будешь всю жизнь. А можно тебя за ногу потрогать? За ногу дал потрогать. Все. Дальше. Секс делает полезные мутации всеобщим достоянием. Вот, например, если у какой-нибудь бесполой бактерии в кои-то веки произойдет какая-то полезная мутация, она сможет передать ее только собственным потомкам. Что, конечно, очень хорошо для потомков, но как-то вот обидно для всего вида в целом. А вот у половых организмов любой полезный признак очень быстро расползается с помощью секса по разным геномам и в итоге достигает в генофонде 100% чистоты. Да, собственно говоря, секс создал и само понятие генофонда. А вот еще часто бывает, что для нужного эффекта нам нужна не одна какая-то мутация, а комбинация из, например, вот 3. И для того, чтобы собрать их в одном геноме, бесполому организму приходится просто ждать, пока они все 3 у него совершенно случайно произойдут. Спойлер, скорее всего, никогда. А секс постоянно тасует все гены популяции, и поэтому вероятность того, что при очередной раздаче кому-нибудь выпадет верная тройка, она очень высока. И если она действительно окажется полезной, тудыть ее в генофонд. А иногда наоборот, секс собирает в одном геноме вредные мутации. И такой организм, как правило, по крайней мере в дикой природе не жилец, но зато он и свои гены дефективные тоже забирает с собой. И таким образом комбинация секс плюс естественный отбор очищает генофонд от генетического груза. А комбинация секс плюс искусственный отбор создает породы наподобие кошек-бомбино. Ну и, наконец, секс помогает нам очень быстро меняться. Каждый раз уникальная комбинация генов создает организм с немного отличающимися свойствами, приспособленный к немного разным условиям. И чем выше вот это вот внутривидовое разнообразие, тем популяция устойчивее и стабильнее. Особенно хорошо это заметно на нематодах C. elegans. Это такие вот очень удобные червячки, которые могут размножаться как половым, так и бесполым путем. Ученые, исследователи со свойственной им бесчеловечностью насылали на C. elegans голод, болезни и химические загрязнения. И выяснили, что чем тяжелее у червяков жизнь, тем больше в ней секса. И в итоге популяции, в которых совсем было не принято им заниматься, просто вымерли, а те, в которых было принято, только крепчали. Да, и еще. Секс делает простое сложным, в хорошем смысле. Возможность накапливать полезные мутации и избавляться от вредных позволяет наращивать геном и, соответственно, строить более сложный организм. Если бы секс не появился, мы до сих пор с вами были какими-то инфузориями, но секс появился. Из всех причин его появления мне больше всего нравится версия, что он возник как средство от паразитов. Ведь чтобы использовать хозяина по полной, паразит должен быть идеально к нему адаптирован. Только это позволит ему обходить все его системы защиты. И это, в общем, не так сложно, когда хозяин из поколения в поколение просто тупо штампует свои копии. Но тут хозяин изобретает секс и начинает меняться. Каждый раз новая комбинация генов, новый организм, новые признаки. Каждое новое поколение отличается от предыдущего. И все паразитские адаптации вот на смарку. И вот с тех пор так и пошло. На любую проблему, на любой кризис у природы один ответ – больше секса. Не для размножения, а для поиска вариантов, как теперь с этим жить. Как к этому адаптироваться, как меняться и как в конечном итоге эволюционировать. И в конце концов именно секс сделал прокариота человеком. И, между прочим, идея о том, что секс – это не для размножения, а для эволюции, в первый раз пришла людям именно здесь, в Индии. И они создали тантру, совершенно замечательное учение, в том числе включающее в себя подробную инструкцию по использованию сексуальной энергии для духовного роста. Поэтому вот у нас тут в Индии решать свои проблемы с помощью секса – это не фу, а святое дело. И это была только первая вводная программа нашего нового цикла про секс, как он есть.
Поэтому подписывайтесь не только на наш канал, но и на наш паблик ВКонтакте, да и на наш Фейсбук тоже. Пододвигайтесь ближе. Впереди у нас очень много интересного. С вами было «Все как у зверей». Пока! Можно я вас тоже? Можно? Ну, такой мужчина сурово посмотрел. Сурово посмотрел, начал есть быстрее. Да, вот так вот в семействе приматов клювом-то не щелкай. Быстренько объедят. За ногу дал потрогать. Чё? Ишь, распоясались. Лангуры вообще мастера красивой и выразительной позы. Вот это вот поза доминантного самца. Если вы приходите в какое-нибудь новое помещение, а там много новых людей, и вы хотите продемонстрировать, кто тут главный, смотрите, как это делают лангуры. Садитесь вот так. И все сразу поймут, что надо высыпать свою еду перед вами и сидеть рядышком тихо, и не пытаться вас даже за пальчик потрогать. А если что, делайте вот так. Нет, не работает.